Proč troubí? Что случилось? Привет. Извините, я немножко говорю по-русски. Я очень личный секретарь моего господина. Здесь девушка поговорит за меня. По-русски? Ну, знаю по-русски. Že se omlouvám a že oznámím jejich příjezd svému pánovi. Zeptám se, co chtějí. Немножко, пожалуйста, подождите, потому что господин секретарь должен сообщить о вашем прибытии своему господину. И один вопрос он вам хочет задать. Что вы хотите? Цель вашего визита? Цель нашего визита – посчитаться законным браком. Окей, удобрить манжелский? To si jo, gosti. Это все это ваши гости. Да. Dobro. No. Chviličku, ať počkají. Zkusím se zeptat, zda můj pán má chvilku času. Немножко вам придется подождать, он должен... Не пристало королю ждать? Конечно. Я понял. А то мы тут быстренько свистнем своих. У нас тут большая свита. Eusebius Albert Goldsteiner, vévoda frýdlantský, mecklenburský, zaháňský, lohovský, kníže Védský, Rabešverinský, pán země Ostocké a Stargatské, s fotí Kateřinou, Izabelou, vévodkyní z Harachu. Много титулов по самому. Ctěný vévodo, Ano? dovolte mi, abych vám představil pana Julie Munťan a Nina Lazareva, kteří by tímto vás tedy požádat, zda by svůj sňatek na vašem sídle mohli uzavřít. Urozený a ctěný, pane ženichu, krásná a ctěná nevěsto. Jsme potěšení s naší drahou chotí, že pro tak významný den ve svém životě jste si zvolili jeden z našich nejkrásnějších hradů. A rádi dáváme svolení uzavřít váš sňatek. Высокопочтенный господин жених, красавица невеста, рад приветствовать вас в этой старинной крепости и с удовольствием даю свое согласие, чтобы вы супружеский союз заключили именно здесь. Rádi budeme nejenom přítomni vašemu sňatku a vašemu rozhodnutí souhlasnému, ale i rádi vás provedeme naším hradem. Буду считать для себя честью не только присутствовать при вашем бракосочетании, но и провести, сделать с вами небольшую экскурсию по этой крепости. Большое спасибо. Můžeme? A nyní nás společně se svatebními hosty následujte. А теперь, пожалуйста, следуйте за нами.
Ano, dávající. Představuji vám snoubence, pan Jurij Vladimirovič Munťan, paní Nina Konstantinovna Lazareva. Уважаемый господин регистрирующий, разрешите представить вам присутствующих здесь жениха и невесту. Жених господин Юрий Владимирович Мунтян, невеста госпожа Нина Константиновна Лазарева. Snoubenci prohlásili, že znají navzájem svůj zdravotní stav a že jim nejsou známy žádné okolnosti, které by bránily uzavření jejich manželství. Жених и невеста заявляют, что осведомлены о состоянии здоровья друг друга и им неизвестно наличие каких-либо препятствий для заключения брака. Dohodli se, že každý bude užívat své dosavadní příjmení. Жених и невеста приняли решение использовать в дальнейшем свои нынешние фамилии. Jménem snoubenců vás žádám, abyste přijal jejich slib tak, jak to předpisuje zákon o rodině. От имени жениха и невесты прошу вас зарегистрировать их супружеский союз так, как это предусмотрено законом семьи. Děkuji. Vážení snoubenci, vážení hosté, dovolte mi, abych vás srdečně přivítal v této obřadní síni na hradě Karlštejn. V hradě, který je nejen památníkem slavné minulosti našich předků, ale i dokladem pokroku a dovednosti, oslavou umění, rukou i rozumu. Уважаемые жених и невеста, уважаемые свидетели и гости, разрешите мне сердечно поприветствовать вас здесь, в зале обрядов крепости Карлштейн. Крепости, которая является не только памятником славного прошлого наших предков, но и доказательством торжества рук и разума. Přicházíte dnes na tato historická místa, abyste slavnostním a důstojným způsobem potvrdili své životní rozhodnutí, spojit své cesty v cestu jedinou, společnou. Вы находитесь сегодня на этом историческом месте для того, чтобы торжественно и с полной ответственностью заявить о своем решении, соединить свои жизненные пути в один общий путь. To je také chvíle a příležitost připomenout si vážnost a odpovědnost vašeho kroku. Это также и повод, чтобы еще раз напомнить вам о серьезности и ответственности вашего шага. Dnes svěřujete jeden druhému své naděje, svoji budoucnost a své největší životní bohatství, své životní štěstí. Jste naplněni láskou, ideály a sliby. Vzájemná láska je však především aktivní péčí o život a o toho, koho milujete. Milovat se navzájem, to předpokládá milovat všechny lidi. Milovat svět, milovat život. Сегодня вы веряете друг другу свое самое большое богатство, свою жизнь, жизненное счастье и надежды в прекрасное будущее. Вас переполняют мечты, идеалы, обещания, а главное – любовь. Взаимная любовь – это в первую очередь терпеливая и нежная забота о жизни и счастье любимого человека. Любить друг друга – это значит уважать друг друга, любить своих близких, любить жизнь. Základem manželství a takto vytvořené rodiny je také zodpovědnost za její trvalost. Zodpovědnost zavazující vás oba, abyste našli v pravou chvíli a v pravé míře pochopení a schovívavost pro možné chyby a selhání toho druhého. Основа супружества и созданной таким образом семьи – это в первую очередь ответственность. Ответственность, обязывающая вас обоих находить в нужное время и в нужной мере понимание и снисходительность к возможным ошибкам и промахам своего партнера. Život nemá jen úsměvné dny, jako je ten dnešní. Zcela jistě přijdou i chvíle, kdy se jeden od druhého budete muset opřít. Být si navzájem pevnou oporou, být si skutečnými přáteli. Жизнь, как вам известно, состоит не только из счастливых и радостных дней, таких как сегодняшний. Могут наступить и минуты, когда вам понадобится опора и поддержка близкого человека, настоящего друга. Štěstí a spokojenost vaší rodiny není jen věcí vás dvou. Šťastné manželství tvoří šťastnou rodinu, šťastná rodina tvoří šťastný stát a čím lépe se bude dařit všem lidem, tím spokojenější a šťastnější budete i vy. Счастье и благополучие вашей семьи – это не только ваша цель. Счастливое супружество создает счастливую семью. Счастливая семья формирует основу счастливого государства.
а успех и благополучие целого общества станет хорошим фундаментом и для вашего совместного очага. Milí snoubenci, žádný řád na světě vám nemůže zajistit trvalé štěstí, vzájemnou důvěru, úctu a lásku. Svůj nový život máte ve svých rukou a bude takový, jaký ho vytvoříte nejen pro sebe, ale i pro své děti. Jim klidným, vyrovnaným a láskou podepřeným manželstvím vytvořte předpoklady pro zdravý vývoj. Vytvořte jim prostředí, které nazýváme smluvkem domov, a kde vy dva pro ně budete táta s mámou. Милые жених и невеста, ни один закон в мире не может обеспечить вам постоянное и непрерывное счастье. Ваша жизнь находится в ваших руках и будет такой, какой вы сами создадите ее друг для друга и для своих детей. Спокойное, уравновешенное и основанное на любви супружество станет предпосылкой для их полноценного становления. Создайте для них микрокосмос, который мы называем простым словом «дом», где вы для них будете матерью и отцом. Dovolte mi také, vážení snoubenci, abych vám v této pro vás tak slavnostní chvíli připomenul ty, kteří vás vychovali, vaši rodiče. В эту торжественную минуту разрешите напомнить вам и о людях, которые с любовью и нежностью вели вас по жизни, ваших родителей. Nastupujete společný život. Vytvořte si v něm domov plný klidu, pohody a jistoty. Udělejte všechno proto, abyste si vždy mohli pohlednout s klidným svědomím do očí a abyste při vzpomínce na své dnešní slavnostní karlštejnské ano pocítili vděčnost jednoho k druhému za hezký život, který spolu žijete. Уважаемые жених и невеста, сегодня вы вступаете в новую, совместную жизнь. Создайте дом, полный уюта и тепла. Приложите все усилия для того, чтобы спустя много-много лет, вспоминая о сегодняшнем, торжественно произнесенном здесь, на Карлштейне, слове «да», вы могли с любовью и нежностью посмотреть друг другу в глаза и поблагодарить друг друга за прекрасные вместе прожитые годы. Přeji vám, aby vaše manželství uzavřené zde na hradě Karlštejně přetrvalo věky tak jako pevné zdi tohoto hradu a odolalo veškerým možným úskalím vašeho společného soužití, která sebou život nutně přináší. Искренне желаю, чтобы супружеский союз, заключенный здесь, на Карлштейне, был таким же крепким и нерушимым, как стены этой крепости, и чтобы сбылись все мечты и начинания, с которыми вы вступаете в совместную жизнь. A nyní táži se vás, pane Jurij Munťa, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou paní Ninou Lazarevou. А ныне обращаюсь к вам, господин Юрий Мунтян. Вступаете ли вы добровольно в брак с присутствующей здесь госпожой Ниной Лазаревой? Да. Ага, Děkuji. благодарю вас. Táži se vás, paní Nino Lazareva, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným panem Jurijem Munťanem. Обращаюсь и к вам, госпожа Нина Лазарева. Вступаете ли вы добровольно в брак с присутствующим здесь господином Юрием Мунтяном? Да. Ага, Děkuji. благодарю вас. Protože jste oba splnili všechny podmínky, které předepisuje český právní řád pro uzavření manželství, prohlaší vaše manželství uzavřené zde na hradě Karlštejně za právoplatně uzavřené. Так как вы оба выполнили все условия, предусмотренные чешским законодательством для вступления в брак, объявляю ваш супружеский союз, заключенный здесь, в крепости Карлштейн, законно зарегистрированным. A nyní vás žádám, vážení novomanželé, abyste si navzájem vyměnili snubní prstínky, symbol právě uzavřeného manželství. А ныне, уважаемые молодожены, прошу вас обменяться обручальным Кто первый? кольцом. Кто Первый первый? жених. А, я спокойно.
Zubači, zůste. Vážený cený pane ženíku, gratulujeme vám s naší chotí. Nicméně jenom chtěl bych připomenout ti dávný a prastarý český zvyk, kde tolikožto ženich musí ve svém prvním souboji prokázat ti svoji chrabrost a schopnost svoji choť bránit. Поздравляю вас, господин жених, но вам еще предстоит небольшая такая миссия, потому что первый бой вы А должны где враги? подтвердить Ну-ка, свою враги, где храбрость враги? и смелость. Where is enemies? K tomuto souboji si dovolím vám zapůjčiti svoji osobní zbraň. Это вам для первого боя личное оружие. A jako soupeře, abyste to neměl zas tak příliš těžké, jsem zvolil svého osobního sekretáře. Да, и вашим соперником будет личный секретарь. Чтобы вам было не очень трудно. Ano? Представляет за собой право остановить его. Да. Tak? Ano? Pánové? Vaše meče? Ne? Bači? Otrpte. Začátek. Tohle. Co je? Angárd. Opa. Tak, Bravo. Tak. Bravo. наступай. Так, атакуем. Да, аккуратней. Ne na hradby. Tak. Stačí. Все, конец. Konec. Хватит. Иди, я тебя поцелую. Myslím, že si zaslouží posled. Byl jsem čestně poražen. Gratuluji, pane. Достойный соперник. Господин секретарь Jsem признает свое přesvědčen, честное že, поражение. že jste v tomto souboji obstál. Благодарю. Дякую. Привет.